Всем привет! Знаете, а в Молдове вообще-то все хорошо. Только мы этого не замечаем, можно сказать, отмахиваемся. Вот, например, статистика говорит, экспорт товаров упал на 11%, а министр экономического развития Дойна Нистер говорит, что зато экспорт услуг вырос на 15%. Да, его рост пока не покрывает падение экспорта товаров, но он стабильно растет последние 4 года. Например, по итогам прошлого года молдаване оказали услуг за границей на 2,7 миллиарда долларов. Или вот еще хорошее. Все говорят, экономика падает, рецессия третий квартал подряд, но доходы-то граждан растут, зарплаты растут даже с учетом инфляции. Например, в прошлом году они выросли на 6% с учетом роста цен. А за первый квартал этого года еще примерно на 2%. Сейчас средняя зарплата в Молдове в реальном секторе экономики 15 тысяч леев. Вам мало? Изучайте новые навыки, которые нужны работодателям, и будете получать больше. Давайте продолжим. Вот все говорят, промышленность в стагнации, сельское хозяйство вообще в нокауте, минус 10% в первом квартале. Занятость падает, дефицит кадров. Но нам говорят, что капитальные инвестиции растут, кстати, плюс 24% в машины и оборудование. Кредитование бизнеса уверенно растет. Что интересно, компании даже лучше стали расплачиваться по кредитам. По данным Нацбанка, число неблагоприятных кредитов снизилось почти на 10%. Но если осторожный оптимизм не для вас, если вам нужно погрузиться в печаль молдавской экономики, то посмотрите наш предыдущий выпуск итогов недели. Там я подробно рассказываю, почему падает экспорт и экономика в целом и что будет дальше. А пока перейдем к доллару. Он опять падает. В пятницу в валютных кассах за доллар не давали больше 16 леев 85 банов. Это самый низкий курс доллара по отношению к лею с сентября 2020 года. В Молдове курс упал из-за того, что доллар ослабел на мировых рынках, которые, в свою очередь, отреагировали на критику Трампа в адрес главы Федеральной резервной системы США Джерома Пауэлла за то, что тот не снизил базовую ставку. Пауэлл, в свою очередь, говорит, что нужно осторожно снижать ставки, чтобы не разогнать инфляцию. В итоге индекс доллара потерял более 10% с начала года, что может стать самым большим падением с 70-х годов. За евро уже дают $1,17, больше всего за последние 3 года. Кроме того, непоследовательная торговая политика Трампа, то он вводит пошлины, то отменяет, снова привлекает внимание, поскольку до крайнего срока 9 июля для торговых соглашений остается все меньше времени. Эксперты предупреждают, что тарифы могут замедлить экономический рост США и вызвать инфляцию. И это увеличивает вероятность падения экономики до 40%. А в целом снижение доллара в последние месяцы было вызвано сомнениями в его статусе доминирующей резервной валюты и надежного актива среди других валют. Теперь все покупают японскую иену и швейцарский франк. Перейдем к нововведениям, которые ждут бизнес. Итак, теперь в Молдове молчание станет знаком согласия. Если государство не выдает в срок разрешение, справку, лицензию или любой документ для бизнеса, то это означает «да». То есть ждать бумажек больше не нужно и можно начинать работать. Это и другие изменения парламент утвердил в первом чтении для упрощения бизнеса в Молдове. Теперь, если вы открываете кафе, пекарню, кейтеринг, больше не нужно получать предварительное разрешение от Санэпида, агентства общественного здоровья. Вместо этого нужно подать уведомление за 15 дней до открытия. И подробнее о том, как это сделать, мы расскажем в следующих видео. Подписывайтесь. Кроме того, частные клиники или лаборатории сами будут решать, какие новые услуги оказывать, какие консультации предлагать. И больше не надо будет согласовывать это с Минздравом. Нужно будет всего лишь санитарное разрешение и уведомление о начале работы. Также упростили правила работы по патентам. Подача онлайн, подтверждение статуса. Все происходит автоматически. Для продажи табака, алкоголя, удобрений и других товаров тоже достаточно будет деклараций под свою ответственность. Например, чтобы раньше начать продавать алкоголь в магазине, нужно было получить санитарное разрешение от Санэпида, ждать проверку помещения, тратить время на бумажную волокиту. Теперь вы просто уведомляете сервичи GovMD, прикладываете декларацию, подтверждаете, что у вас есть холодильник и кассовый аппарат, и можете начинать продавать алкашку. Кстати, каждое разрешение, справка или лицензия теперь должны быть официально включены в единый реестр на портале сервичи GovMD. Если документа там нет, инспекторы не имеют права его требовать. Также власти утвердили новый закон о фрилансерах. Подробнее о том,
Что есть в законе, смотрите в наших предыдущих видео. Отмечу, что он предназначен для десятков тысяч молодых людей, представителей креативных профессий, для тех, кто делает что-то своими руками и хочет работать прозрачно и платить налоги. Министр экономического развития Дойна Нистер рассказала, что в 2024 году 148 тысяч молодых людей нигде не работали и не учились. Плюс еще есть 440 тысяч жителей Молдовы, которые находятся вне рынка труда, и всем этим категориям нужен закон о фрилансерах. По ее словам, Молдова должна, наконец, адаптироваться к новым способам труда. Она считает, что это не просто экономическая реформа, а реформа социальная, которая изменит рынок труда в Молдове, увеличит базу для налогообложения, социальную защиту граждан и число экономически активного населения. И еще несколько коротких новостей. В Молдове создадут национальный кинофонд для поддержки и развития кинематографии в Молдове. Фонд будет финансироваться из госбюджета, грантов и других источников. Управлять им поручено Национальному центру кинематографии. Господдержка будет покрывать до 50% стоимости проектов, для совместных проектов до 60% и для сложных и экспериментальных фильмов до 100%. Также планируется реорганизация кинотеатра «Одеон» и его включение в структуру центра. С июля в Молдове подорожают стройматериалы. Компании прогнозируют увеличение цен до 5%. Рост цен связан с высокой закупочной стоимостью у импортеров, увеличением цен на энергоносители и частично на топливо. В некоторых районах страны, правда, ситуация остается стабильной. Например, в Дрокевском районе продавцы сообщают, что цены пока держатся на уровне прошлого года. Но, кстати, в прошлом году цены выросли на 4% по сравнению с 2023 годом. А еще в Молдове упростят требования к тем, кто выращивает овощи и фрукты. Тем, кто выполнит определенные требования, выдадут справку об освобождении контроля качества. Но для получения такой справки потребуется пройти 5 успешных проверок, иметь систему внутреннего контроля и не иметь никаких налоговых или уголовных нарушений за последние 3 года. Документ будет действовать до 2 лет, и его можно будет продлить. АНСА будет вести реестр таких сертификатов и проверять соблюдение условий. Также упрощаются правила для мелких огородников, которые продают до 5 тонн овощей и фруктов в год или обрабатывают не более 10 соток земли. Им больше не нужно будет регистрироваться в АНСА. Освобождение распространяется и на тех, кто продает продукцию на оптовых рынках или перевозит ее внутри одной производственной зоны. И последние перевозчики объявили, что проведут протесты. Они требуют изменить правила работы, отменить требования обеспечить места для людей с ограниченными возможностями и отложить внедрение системы GPS и e-билет. Говорят, дорого, и денег у них на это внедрение нет. Когда состоятся протесты, неизвестно. Подписывайтесь на наш телеграм Глосса, мы там вам сразу сообщим дату. А на сегодня все. До встречи на следующей неделе.